а на 4-м этаже уже начинается прям реальная красота. Таким образом мы едем в тайском автобусе, как такой аттракцион. Мы уже идем в каких-то прям реально трущобах. Да, причем там все было красиво, так дорого, богато, чисто. Мы начали все это выяснять, все кричать, и причем просто на все кафе. Такие вот вывески, где можно посмотреть цены, ну и можете вот иметь представление, сколько что стоит. Ну что, мы с Машей прибыли на рынок Чатучак. Сказали, что этот рынок обязателен для посещения, если вы оказываетесь в Бангкоке. Мы очень долго сюда ехали, и перед тем, как приехать, Маша сказала, что он работает до 6 часов вечера. Но мы зашли сюда, и тут все полным ходом идет. Возможно, в воскресенье этот рынок работает как раз и в вечернее время. Ну и тут, кстати, очень похоже, как в Чангмае было. Такие лавочки, ты садишься, и там тебе готовят. Очень удобно. Конечно же, морепродукты. Привет. Всего 15 бат. 400 бат. А креветки непонятно. 400 бат. Да, тут можно вот фруктовый смузи по 40 бат. Ну и вот традиционная еда. От 60 до 100 бат. Мы с Машей, если честно, очень сильно голодные, и прям вот тут идем, и у нас уже слюни текут от вот абсолютно всего. Можно взять кебаб, ну, в простонародье наша шаверма, но, честно говоря, она тут очень маленькая, поэтому я уже не буду брать в Тае никогда кебаб. А вот то, что мы точно хотим и всегда будем брать в Таиланде, это наш пад-тай любимый. Ну, помимо еды, конечно же, тут и другие вещи продаются. Ну, вот различные арома-магазины, одежда, кофе, экспресса. Кстати, могу отметить, что именно в Бангкоке очень много именно горячего кофе. Различные американо, экспресса, капучино практически в любом магазине есть, в отличие от того же Самуи, Пангана и Пхукета. По ощущениям, рынок тут, конечно, бесконечный. Тут можно все что угодно найти и потратить несколько часов на гуляние. Но это целенаправленно, если вы приходите за конкретно какой-то вещью. Видите, даже можно идти не вдоль улицы, а вглубь. По таким вот лабиринтам. Там еще дальше уже можно что-то покупать. О, возможно, тут будет пад-тай. И, конечно же, обувь на любой вкус и цвет. Тут вперемешку, видите, еда, рядом какие-то штаны продают, шорты, тут мусор, тут какие-то вот фонарики, новогодние украшения, тут рядом какая-то мебель продается, тут все вперемешку, это, конечно, не очень удобно. И обратите внимание, это не только на улице, вот эти вот здоровенные здания, которые стоят, в них тоже можно входить и там еще смотреть. Представляете себе, на этом рынке более 15 тысяч киосков. В выходной день его посещает более 200 тысяч человек за один день. Оказывается, там, где мы шли, там в основном были какие-то вещи, а вот сбоку, вдоль этого рынка, оказывается, была еда. Ну и там дальше вещи. Да, ну значит, мы сейчас что-нибудь тут обязательно попробуем.
Конечно же, опарыши, кузнечики. Ну, цены тут, конечно, отличаются от рынков, к которым мы привыкли на Самуи, Пангане, даже на Пхукете. Что-то, да, стоит в районе 70 бат, но всеми нами любимый пад-тай стоит тут уже 150 бат, представляете? А какие-то блюда, которые я ел на Пхукете на главной улице за 60-70 бат, тут стоит 300 бат. Том-ям сиафуд 200 бат. Какое-то блюдо стоит 400 бат. Ну, вообще непонятно, откуда они берут цены. Думали, тут будет как в Самуи за 20, за 30 бат пад-тай. Но тут нет. И особо никаких удобств нету. Сидишь на каких-то пластиковых стульчиках. Все кричат. Вообще какая-то неразбериха. Маше принесли том-ям. Она попросила не острый. Тут что-то ошиблись, принесли мне не то, кричали. Сейчас коротко покажу атмосферу в тайском рынке, где мы кушаем. Мне нужны были вилки с ложкой. Я говорю, дайте мне вилку с ложкой. И они такие начинают друг другу кричать. И везде кричат, все на меня смотрят, что-то спрашивают на тайском, заметьте. Вот, и я такая показываю, что типа ложка мне нужна. И потом к нам уже подходит сразу 3 человека с ложкой, каждый с ложкой. Вот, это, короче, так смешно. И потом суп нам какой-то перепутали. Пришли сюда вдвоем, начали все это выяснять, все кричать. И причем просто на все кафе. И я такая уже сижу, и сначала я разозлилась, потому что я устала, и кричат все. Вот примерно вот так кричали. Ну, да. Кстати, очень вкусный получился том-ям. Он впервые не острый, прям очень-очень-очень классный. Сочетание различных вкусов, прям невероятно. И, конечно, очень странно, что том-ям стоит какую-то определенную цену, да. Обычно он, наоборот, дороже, там 150 бат, потому что он самый популярный. А пад-тай, наоборот, всегда дешево стоит. Капанка. Вот, на самом деле я попробовала, прям очень вкусно. Паш, попробуй ты. У меня вермишель с свиными шариками, не только свиными. Радует, что не остро, и радует, что, в принципе, очень даже вкусно. И по цене нормально, 70 бат, у Маши стоит, и у меня 70 бат. Очень даже неплохо. Большие порции и очень сытно. Сейчас наедимся, наверное, уже до завтрашнего дня. Но в итоге наелись, этот безумный длинный день все-таки заканчивается. Сегодня успели просто нереально большое количество дел. Надеюсь, вам было все интересно и полезно. Ну и вот такой вот вид у нас с балкона. Тут сетка, непонятно, от птиц или от кого. И можно увидеть, что очень хорошо видно вот эту реку, мост. И самое интересное, что отсюда видно сидячего Будду. Сегодня мы как раз туда и поедем. Вот, видно, да? Ну что, мы только что приехали в такую необычную достопримечательность. Сейчас идем по такому коридорчику. И тут видно, ходят местные ламы. Сегодня, на удивление, какая-то прохладная погода. Прям даже захотелось кенгурушку одеть или куртку какую-то. Но надеемся, что это временно. Когда мы в предыдущий раз были в Бангкоке, тоже был какой-то тайфун. Было вообще чуть ли не 21 градус тепла. И, правда, шел еще мелкий дождь. Такие улочки. Мы идем дальше. Тут, смотрите, какие красивые. И сейчас мы увидим сидячего Будду. Самое интересное, что его видно у нас с окна, в том месте, где мы сейчас остановились. Вот, можно уже краешек его увидеть. То есть его практически с любой точки Бангкока видно, потому что, вот, смотрите, тут также можно увидеть вот такую вот белую ступу. Обычно при храме всегда есть какой-то Будда и есть ступа. Ступа тут просто тоже нереальных размеров, наверное, 25-этажный дом. Прямо за мной огромная статуя золотого Будды. Его размер просто
впечатляет. 64 метра. Его видно из нашего окна, причем мы находимся в 5 километрах отсюда. И еще этого Будду видно со многих магистралей. Когда ты едешь сюда, то этот Будда возвышается как будто над городом. И это, конечно, невероятно красиво. Еще удивительно, что этот храм, на котором расположен этот Будда, называется Ват Пакнам. Он огромный и окружен со всех сторон канальчиками такими. Получается, он как будто находится на островке. И как раз-таки, когда катаешься по реке, да, либо по канальчику, тоже его видно, и просто невероятно красивые фотографии получаются. И, конечно же, видео. Сам храмовый комплекс просто огромный. Он занимает 32 тысячи квадратных метров и был основан в 1610 году, в период Аютая. Как раз-таки мы туда тоже хотим добраться. Прямо за этим Буддой находится 80-метровая ступа, в которую можно зайти и посмотреть на город с высоты практически птичьего полета. Храм по вечерам предлагает бесплатную медитацию. Ну и, конечно, как полагается во всех храмах, нужно обязательно снимать обувь. Я вот это вот вообще не люблю. Тут уже начинается вся красота. И, конечно же, везде есть коты. Вот показано, сколько тут уровней. 1, 2, 3, 4, 5 уровней, да. И показано, что нельзя делать. Нельзя целоваться, танцевать, прыгать. И йогой нельзя заниматься. Тут прям как будто бы попадаешь в какой-то невероятный музей. Очень много таких статуэток лам, Будд. И все, конечно, такое, как будто позолоченное. Невероятно выглядит. Судя по всему, это найдено где-то. Да, это видно найдено где-то в раскопках, еще где-то такие старинные. Китайские, к сожалению, все написано. Где-то вон видно, видите, даже без головы. В Таиланде есть династии, и как раз-таки весь этот храмовый комплекс принадлежит одной из династий, достаточно такой социально развитой и богатой. Что касается вот этих всех статуэточек, то это как раз-таки разные династии, где-то в Аютае найдены, либо там при раскопках различных, видимо, либо еще где-то. И тут тоже написано, что там где-то одна династия создавала, где-то другая те или иные изделия. Смотрите, можно заметить, что еще до сих пор идет реконструкция, скорее всего, этого места. Видите, женщина наносит рисунок. На 3-м этаже можно заметить уже вот такие картины и вот такие вот уже статуи. Посередине сидит, скорее всего, какой-то один из святейшеств указанного рода. А на 4-м этаже уже начинается прям реальная красота. Посмотрите, как невероятно все выполнено. В таких ярких красках. Такое ощущение, как будто попал в какой-то планетарий. Посмотрите, прям. Скорее всего, это такая люминесцентная краска, но, возможно, нет. Нет, по-моему, это подсветка такая. Ну и вот тоже это все часть храмового комплекса, вот эти большие здания. Скорее всего, в них уже проживают местные ламы, которые проходят там обучение. Вот снизу можно увидеть сад. Маша уже сказала или нет, на всякий случай повторюсь, что этот Будда построен в 2020 году. То есть мы тут были в 2019, да, в 2017 мы его не видели, а вот сейчас считается такая свежая постройка. Ну и самое удивительное, что тут есть лифт. Смотрите, кто не очень любит ходить или у кого проблемы какие-то. Мы приехали на 1-й этаж. Я как будто попал в какую-то антикварную лавку, где такие очень дорогие и старинные вещи.
Смотрите, это старинные автомобили. Это Mercedes-Benz, полученный из провинции Чангмай. Он производился с 36 по 45 год. Вот тут написано. И самое интересное, смотрите, снизу это год, который именно в Таиланде, потому что тут чуть другое исчисление идет. Ну, традиционные тайские лодки. На счастье, вот у меня есть 5 бат. Смотрите, кто-то даже кольца положил. И кубок. Да, вон можно заметить старинный телефон. На самом деле очень удивительно, что здесь представлено очень много экспонатов, потому что мы не нашли информацию о том, что находится в этой ступе. Мы ехали сюда исключительно для того, чтобы увидеть вот этого огромного Будду, и как бонусом получили такой целый музей. И это, конечно, очень красиво, что удивительно, сюда вход абсолютно бесплатный. Жалко, тут нету гида русскоязычного, потому что тут нигде нету на английском языке описания. Единственная надпись на английском языке — это «не трогать». Все остальное на тайском, и вот мы ходили с переводчиком. То, что вам успели сказать, это все мы переводили с тайского на русский. А вот внутри самого Будды есть тоже какой-то зал, но он уже закрыт, 5 часов. Уже туда попасть мы не сможем, но Маша сказала, там ничего прям особенного. Вот мы сейчас идем по храмовому комплексу, чтобы избежать дождя, потому что прям начался такой неприятный дождь. Очень здорово, что тут все находится под навесом. Можно пройтись, не намокая. Вот еще Будда. Это, скорее всего, подношение. Видите, можно цветы купить, все остальное, и потом сделать подношение уже. Вот это слон, наклеенный специальными такими лепестками, которые тоже можно купить. И самостоятельно, вон, видите, снизу есть клей. Можно самостоятельно наклеить кусочек такой позолоты, можно так сказать. И также сам Будда, он тоже весь с лепестками заклеен. И вот ему сейчас происходит подношение. Вот как раз происходит наклейка этих самых золотистых штучек. Их можно купить и самостоятельно наклеить. Маша сказала, что нужно подняться наверх. Я это делаю. Видно еще такие вот массивные деревья, это опоры. То есть еще может простоять очень-очень долгое время. И еще мы очень хотим есть, поэтому сейчас найдем, может быть, какую-то ближайшую забегаловку, и в ней еще снимем какой-то небольшой обзор еды. Ну вот, мы идем к выходу, и видите, как тут симпатично. И навес. Такое ощущение, именно тут очень часто идут дожди, поэтому все предусмотрели. Интересно, удастся нам найти какое-нибудь кафе или нет, как думаешь? Да, конечно, я думаю, там дальше. Мне кажется, в Таиланде невозможно не найти кафе. Да, это скорее наоборот. Не найти кафе намного труднее, чем найти. Жалко, у нас нету зонтика, но по прогнозам вообще сегодня должно было быть идеально солнечно. Вчера и сегодня солнечные дни. Смотрите, таец едет с пакетом на голове. А у нас такого пакета нет. Немножечко обидно, что не успели показать чуть-чуть побольше храмового комплекса, потому что он просто-напросто огромный. Вот. Но все же, когда не разбираешься в этом так хорошо, как рассказал бы какой-нибудь гид, все равно особо показывать нечего, поэтому не думаю, что там кто-то что-то сильно потеряет в этом плане. Ну да, у нас задача была минимум, это просто показать вот это вот здоровенного Будду. Вот смотрите, отсюда как видно, просто как будто ты лилипут, а это такой Гулливер сидит. Это, конечно, прям невероятно. Еще очень невероятно, что тут какие-то такие вот улочки, по которым сейчас надо будет нам искать выход.
Вот все это потому, что мы находимся на небольшом островке. И весь храмовый комплекс окружен рекой, поэтому улочки весьма маленькие. А на самом деле этот храм и вообще полностью храмовый комплекс обязательным к посещению. Мы как бы не думали, что тут будет так красиво, так все чисто, ухожено и ново. Поэтому приходите и смотрите. Также можно вам рекомендовать именно сюда подъехать на лодочке, потому что когда вы будете подъезжать на ней, будет видно еще вот Будду издалека. А вот тут вы видите типичные тайские домики, где живут обычные тайские люди, рабочие. Вот тут уже не все так шикарно. Мы уже идем в каких-то прям реально трущобах. Да, причем там все было красиво, так дорого, богато, чисто. А тут все валяется, воняет. Да, прошли буквально 100 метров и уже другая тайская жизнь. Но мы этому уже не удивляемся, потому что в 2019 году мы ездили на местных электричках, поездах. И именно с электричек было видно, как какой-то крутой бизнес-центр стоит, а снизу такие трущобы, что даже из коробок и палок. Тут налево. Вот мы нашли массаж за 200 бат всего. Уже вышли с того небольшого островка, где мы все снимали. Ну, барбершоп. Тут уже так более цивильно, если это можно так сказать. 7-Eleven на 7-Eleven, а также очень много всяких кафешек. Сейчас мы что-нибудь найдем местное. Ну вот кафешки, которые тут есть. Не очень цивильная. А вот эта кафешка прям как-то она выделяется. Том Арио кафе. Мне безумно нравится вот эта вот какая-то идея. Кстати, заметьте, вьетнамский суп стоит всего лишь 59 бат. На секундочку, ну это получается 100 рублей. А у нас вьетнамская кухня начинается вот такие супы от 400 рублей. Да, если не от 500. Да. Ну, мне нравится. Тут цивильно, потому что там как-то не очень чисто, а вот тут прям так аккуратно. Можно и внутри посидеть, и снаружи вот такой вот столик. Сейчас мы, наверное, тут и попробуем что-нибудь перекусить. А вот еще какие-то. Это комбо. Это выглядит еще вкуснее. Вкуснятина моя дорогая. Называется «Вкуснятина моя дорогая. Свинина Святой Василий». Очень интересное название. Маша освоит с помощью переводчика. Выиграл, Китай моя дорогая. Китай моя дорогая. China. It's China? Yeah. Hi. Would you like to try the traditional one, like grapao, our Thai traditional food? Grapao and Thai, and this one is Thai salad, kind of tom yum goong. Tom yum goong? Yes, with sausage. Spicy. Very spicy. A little bit. То есть тут сосиски разных кухней, разных национальностей. Видите, везде есть такие флажки. Соответственно, этот флажок соответствует той стране. Очень необычно. На самом деле очень интересное кафе. Здесь представлены сосиски из разных стран мира. Там вьетнамские, корейские, японские. Ну и, конечно же, тайские. Все это острое. Как всегда, мы попросили not spicy, но сейчас мы проверим, насколько у них хорошо получится сделать не очень острое. Потому что, если честно, можно... Ну, иногда, когда долго тут находишься, устаешь уже, потому что везде все острое, везде все какое-то сладкое, и хочется иногда нормальной еды. Вот, сзади меня как раз таки меню представлено, достаточно цены. Вот есть как бы такие недорогие, да, и европейские блюда. Я заказала себе вьетнамский суп, вот как раз таки попробовала. Вот это не знаю, что очень многое на тайском, да, и как бы маленькие вот такие названия, только на английском и все. И поэтому ты стоишь, если хотя бы на английском ты что-то можешь понять, то на тайском очень тяжело понять, потому что там иероглифы. И поэтому стоишь с Google переводчиком, а он криво переводится. Это выглядит очень смешно. Например, перевел нам какие-то сосиски Святой Василий. Мы, собственно, мы их и заказали. Принесли вот такие вот сосиски. Это микс как раз таки. Это микс, 4 штучки. Сейчас мы попробуем все вместе. Это уже традиционные сосиски, которые мы заказали. Принесли мой десерт и кофе. Очень странно, что подают в начале, а не в конце. Ну, ладно.
Надеюсь, кофе не остынет очень сильно. В итоге нам понравились традиционные китайские сосиски. Тайские сосиски, но единственное, там попадается перчик, вот сейчас мне попался. И немного так остро. Но если вы хотите прям совсем остро, то, конечно же, вам нужно вот этот уже, он такой, видите, запеченный аж бордово-темный цвет. Еще имбирь сверху. Да, еще вот имбирь есть отдельно. Маша сказала, что если имбирь с перцем, то будет вообще перец в квадрате. Да, то будет на самом деле еще более перченое все, поэтому нужно быть с ним осторожным. На самом деле они сказали, что в принципе не очень острым, ну действительно не очень острый. Тут еще есть черный перец, он прям чувствуется. Вон красный видно. Да, красный видно. И сделано тут из фарша, из мяса, то есть как бы это именно такие натуральные сосиски, прям на самом деле очень вкусные. Мы оставим вам ссылочку на это кафе, потому что здесь мало того, что вкусно, мало того, что достаточно хорошие такие цены, еще большие порции, и еще вдобавок тут приятно сидеть. То есть здесь не какие-то такие старые пластиковые столики с скатеркой такой рваненькой, да, а именно такие деревянные столики, хорошие, симпатичные, все новое, аккуратное. Да, и можно помыть руки внутри, это очень здорово. Смотрите, мой суп, который стоит 59 бат, он, во-первых, огромный, здесь много лапши, здесь есть мясо. Кстати, те вьетнамские блюда, которые мы пробовали в Петербурге, они, по-моему, все-таки чуть-чуть поменьше, там меньше лапши. Мы, правда, обычно с креветками заказывали. Вот. This one is very, very, very hot. Very hot. So be careful. Sorry. The pan is very hot. Okay. Thank you very much. Я помню, на даче себе что-то похожее готовил. Когда один жил без Маши, я вот что-то похожее готовил. Ну это нам... Thank you. Это нам принесли, чтобы share сделать, поделиться. То есть Маша могла мне налить немного супчика, а я ей мог что-нибудь еще дать. Сейчас будем пробовать, тестировать. Да. И специально такую штучку взяли, что прихват. На самом деле суп такой густой достаточно, похож чем-то на куриный бульон. Здесь вот рисовая лапша и вот их какие-то вот сосиски. Но они уже не мясные, больше похожи на соевые, либо с добавлением соевой. Ну вот это вот, возможно, и мясное, конечно, такое куриное что-то. На самом деле не разобрались толком. Почему? Потому что хорошо разговаривают на английском, и у них такие речевые обороты есть, которые лично я не очень хорошо пока что понимаю, но надеюсь, это дело времени. Вот. А что касается разницы между питерским супом и тайским, она огромная, потому что и консистенция совершенно другая, и вкус другой. Вот. Ну и цена, конечно же. Цена, конечно же, нам нравится больше. Я жду, когда остынет вот эта сковородка, и приступлю к ней. Сначала суп доем. Все очень вкусно, и прям вот действительно огромное количество ощущений во рту, различных, острый, соленый, еще какой-то. Когда мы пробовали, у нас есть видео с Питера, когда мы пробовали и тестировали все 3 разные кухни, ощущение было абсолютно пресное во всех 3 кухнях. Тут есть вот прям в каждое блюдо ты пробуешь, и масса ощущений, масса чего-то необычного. И за это мы любим Таиланд. Я уже попробовал свою вот эту сковородку, которую дали. Мне очень понравилось, особенно, что тут большое количество разных сосисок. И вот это вот, на удивление, она сладкая. И это вот, когда берешь сразу несколько сосисок, кладешь в рот. Сладкое, соленое, острое, это все перемешивается, очень вкусно. Таких сосисок я еще не пробовал, поэтому очень вам советую попробовать. Ну что, мы сели на автобус, хотели ради экзотики проехаться на автобусе, потому что мы все на такси. Бангкок — это все-таки про общественный транспорт. Потому что когда мы были в предыдущий раз тут, мы катались практически каждый день на автобусе и на электричках. И когда мы сейчас зашли внутрь автобуса, все показали: одевайте маску, почему вы без маски? Мы показываем, что у нас нету маски. Он нам дал какие-то маски неиспользованные, вот эти вот черные, мы их взяли. И самое интересное, что всего 8 бат на человека, на двоих 16 бат. В то время как на такси, наверное, до нас бы стоило, в районе там 150 бат, наверное. Но мы сейчас едем не экономии ради, а чтобы показать просто, что такое тайский автобус. Видите, справа тут нету окна. Можно вот так вот.
посмотреть. Ветерок обдувает, причем ветерок такой сегодня прохладный. Таким образом мы едем в тайском автобусе, как такой аттракцион. Смотрите, мы сели спереди, чтобы вам показать. Что такое ехать на тайском автобусе спереди? Все, мы прокатились на таком агрегате. Целое приключение прокатиться. Нам дали еще эти маски, а в них дышать нечем. У меня предыдущую зимовку я проходил в тряпичной. Она на самом деле вообще ни от чего не защищает. Там прям дышать можно. Ну, так сказать, бутафория. Вот чувствую, надо сейчас ее найти. Я ее взял в эту зимовку тоже. Нам просто в предыдущей зимовке там все время писали, что вы все в маске ходите. Зачем? Вы только вдвоем там ходите, больше никого. А на самом деле бывают моменты, когда просят прямо одеть маску. Ты вроде как не хочешь. Вроде как правило уже давно сделано так, что маска не обязательна. Но, тем не менее, вот видите, 99% тайцев на улице, в магазинах, везде да даже, наверное, ходят на 100%, маски. а не 99%, потому что мы зайдем в магазин, там просто все абсолютно маски. Да. Ну, главное, в магазинах нас не просят их одеть, ничего вообще абсолютно не говорят. А вот сейчас зашли, и нам сразу же сказали, что одевайте маски. Мы такие... Причем все такие руками замахали. Маска, маска, где у вас маска? А у нас нет маски, я уже думаю, что одеть, что натянуть, пакет что ли или еще что. А еще водитель... Хотел нам сказать can I help you, показал переводчик. Мы говорим, мы выходим на следующей остановке. Он такой, а вы знаете, что мы едем по круговой? Мы говорим, да, знаем, вот скоро выходим. Очень отзывчивый водитель попался. Все, мы отсюда съезжаем, впереди нас ждут новые приключения. Сейчас узнаем, где какой автобус. Вот в этом окошке мы узнали сейчас маленький автобус. И такие еще есть другие окошки, где мужчина вот сейчас кричит, свистит, чтобы мы обратили на него внимание. Аж весь вылез. Вот сейчас Маша узнает. Возможно, тут именно большой автобус. Добраться из Бангкока в Паттайю можно несколькими способами. На самолете, на поезде и на автобусе. Самое простое бюджетное на автобусе, так как они ходят практически каждый час. Отправиться можно прямо из аэропорта, либо с одной из двух автобусных станций Бангкока – Мо Чит и Экомай. Мы выбрали Экомай, так как она находится ближе к нам. Там есть как мини-автобусы, так и большие. Лучше выбирать большие, там больше пространства между сиденьями и есть оборудованное место для багажа.
такси. Такси взяли не прям на автобусной станции, где таксисты заламывают какие-то заоблачные цены. Буквально чуть-чуть прошли и едем на Грабе за 143 бата. Потому что мы в Паттайе уже не первый раз. Мы тут были 3,5 года назад, и точно было минимум раза в 3 дороже наша доставка на ихнем Санктеу, где мы ехали, причем не вдвоем, а еще человек 8, наверное, было, и нас там как дрова раскидывали очень долго. Ну что, мы заехали в новое жилье. У нас оно чуть-чуть покрасивее, чем было предыдущее. Тут у нас отдельно уже и спальня, и гостиная. Ну, ванны как таковой нет, то есть душ. Ну и также есть, конечно же, у нас здесь небольшой такой балкон. Ну, есть все необходимое, конечно же, холодильник, микроволновка, чайник, раковина, все самое, что нужное у нас есть. Тут есть, видите, и вешалки, и утюг, и даже фен с гладильной доской. Моя отдельная радость — это что огромное количество посуды есть, всякие тарелки, чашки, кружки, достаточно большое количество ложечек всяких, это максимально удобно, сковородки есть, то есть все сделано для максимального комфорта. Чтобы вы понимали, в предыдущем месяце у нас была одна нормальная тарелка, а вторая тарелка была похожа больше на тарелку для животных. Вот, поэтому мы там ели в каких-то непонятных мисочках, не было даже вешалок в шкафу, то есть вообще как-то все не предусмотрено. Тут прям сделано все под людей, сделано, чтобы было максимально комфортно и удобно. И этим на самом деле мне нравится Паттайя, что достаточно большой выбор жилья, и он всегда комфортный, всегда удобный, и по ценам он крайне невысокий. Ну и, конечно же, самое главное, что тут есть кондиционер. В Таиланде без него очень тяжело. И еще самое, что интересно относительно этого места, что, к сожалению, тут нужно будет доплачивать отдельно воду и электричество. Нам вот написали вот такой вот документ, где все указано, он сфотографировал все счетчики, ну, как обычно делают. В 2 местах до этого в Бангкоке у нас все было включено. По цене у нас вышло 2 недели, по-моему, 8303 бата, по-моему, я могу ошибаться. Ну и обратите внимание, нам сделали вот такую вот бабочку. И, конечно же, кондиционер есть и в спальне. Это очень удобно. Ну и сейчас я сделаю небольшой обзор нашего кондо. Это у нас ресепшн. Тут всегда на ресепшн находятся тайцы 24 часа. Дальше можно увидеть такой бассейн с таким мостиком. И продолжение бассейна. Правда, довольно тут прохладная вода. Можно увидеть, мужчины играют в нарды. Вода довольно прохладная, потому что, видите, солнце не всегда попадает в бассейн. Сейчас я вот завернул налево. Тут можно увидеть, конечно же, детский бассейн. Там не глубоко. А тут такие вот шезлонги, где довольно комфортно можно расположиться и позагорать. Единственный минус этого места, конечно, в том, что тут солнце бывает крайне редко. Буквально где-то с 11 до часу дня. Ну, все из-за того, что, видите, здания стоят очень близко друг к другу, поэтому солнце тут бывает крайне редко. И поэтому вода не самая теплая. Но самый главный плюс я вам сейчас покажу. Самый главный плюс этого кондо в том, что тут есть банька. Она работает, правда, не каждый день. Она работает только по вторникам и четвергам с 17 до 21:30. Банька довольно добротная, тут человек 7-10 помещается. После бани, как полагается, можно и нужно принять прохладный душ, а далее окунуться в бассейн. Так выглядит вход в наш кондо. Тут такой какой-то красивый фонтан. Это сам вход. И можно заехать на -1 этаж, там припарковать байк и оттуда же поехать на лифте себе в номер. Тут рядом есть вот прачечная, чистка, видите, как в Паттайе на русском языке все. Ну и, конечно же, еще один плюс этого кондо, это, ну, можно сказать, подобие фитнес-клуба для поддержания тела, тренажера. Такой вот зальчик, видите, тут уже, конечно, побольше, чем в предыдущих местах тренажеров. Хотя бы как-то можно вполне себе поддерживать мышцы в тонусе. Как полагают во многих
Кондо нужно обязательно записываться. Видите, тут ручка есть. Зачем это делается, не совсем понятно, но надо так надо. Ну и вот, отсюда можно заметить, что рядом с такими Кондо есть такие вот вывески, где можно посмотреть цены. Ну и можете вот иметь представление, сколько что стоит. Вот наш Tropical Garden, 6-й этаж, аренда 10 тысяч бат. Это получается в месяц. Ну, также можно увидеть двухкомнатная квартира, 12 тысяч бат в месяц. А студия у нас будет стоить сколько получается? Студии вообще начинаются от 5500 бат. Да, ну и вот студии начинаются от 5500 бат. Скорее всего, сумма это указана исходя из годового контракта аренды, как правило, бывает в Таиланде. Но возможно и договориться, наверное, на месте. Ну вот на всякий случай оставлю контакты. У нас это не реклама, просто вы спрашиваете, мы вам вот показываем. Пользуйтесь. Ну и сам офис находится напротив нашего Кондо. Вон тут и русский язык, и английский язык. Выбирайте, что вам нравится. Видите, на русском даже написано аренда квартир, продажа. В каком еще городе Таиланда будет написано на русском что-либо, только Паттайя. Ну вот рядом тут тоже еще одна вывеска, видите, где номер телефона и также написано название Кондо, которых можно арендовать. То есть они практически по всей улице. Самый удобный способ, как мы раньше вам и говорили, вы приезжаете там на несколько дней, ходите по улицам, находите вот такие вот стойки, договариваетесь и заключаете уже контракт там, насколько вам нужно, уже лично посмотрев, подходит вам, не подходит, потому что иногда на фотографиях одно, а по факту бывает, к сожалению, другое. Это Кондо расположено довольно-таки удобно. Если по левую сторону пойти, можно дойти до пляжа буквально, ну не знаю, наверное, минут 10-15 пешим. По правую сторону можно увидеть там 7-Eleven и различные другие барчики, кафешки в шаговой доступности. Ну и что хорошо, что такая довольно-таки тихая улица, вот с такими вещами, то есть прям особо тут никто не погоняет. И Маша вон собралась поехать на такси. Байки. По делам нужно деньги снимать, а мне нужно идти монтировать, а дальше мы, конечно же, будем снимать Паттайю и показывать вам ее. Скоро совсем пойдем искать себе байк, и мы все вам это покажем. Спасибо всем за просмотр видео. Если оно было интересно и полезно для вас, то, пожалуйста, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока!